клуб на свете есть, их вообще не перечесть, но про эту вам сыграет сектор. Дом жарует злой мороз, свой не покидает пост. Это смелый госавтоинспектор. Соблюдет закон и честь наш инспектор ДПС. Его полосатый жест охраняет. Доброе. Саратовская область. Чего хорошими дорогами не ездите? Человек На работу еду. преступными какими-то дорогами, бандитскими ездите. А вы? Так это наша работа, ловить здесь негодяев. Отлично. На работу еду. Конечно. Вот я и переживаю. Если я этого делать не буду, вы это тоже делать не будете. Ну, это не моя работа, переживать-то. Моя работа, конечно. Мою работу вы особо не видите. Не вопрос. Сейчас очень модно закладывать наркотики. Под Я деревья, знаю. под пеньки. Вот Ну, я с очень этим переживаю. никак не связан. И я очень переживаю, когда абсолютно нормальный взрослый мужчина без 25, без 26 утра, в поля, при свободной трассе. Я не понимаю вас. Вообще ничего не понимаю. Вот здесь участки новые, знаете, застраиваются. Ну, заехайте по-человечески через перекресток. Ну, идеальная дорога, вообще идеально. Сейчас дорогами реально просто власть. Ну, вы проверяйте. А? Проверяйте А документы. что вы проверяете? Я пытаюсь выяснить, что вы здесь делаете. Вот Я сейчас на работу еду. Ну, почему не по хорошей дороге? Ну, захотел здесь срезать, в чем вопрос? Что у вас в рюкзаке находится? Личные вещи. То есть, если сейчас я затею личный досмотр, то ничего не запрещенное там не обнаружится. Правильно? Я вас уверяю. В багажном отделении тоже ничего криминального. Я понял. Закон есть? Есть, конечно. А, ты хозяин вашего. Да. Серьезно работаешь Я на вот это, участке. ну, просто я не укладываю, я не И, понимаю, и зачем? синеньких еду Ну, отсюда как просто. едешь прямо, повернул налево, все. Я знаю. Прекраснейшая дорога. Ладно, счастливо, берегите себя. Удачи, Да, удачи. я переживать за вас. Удачи, счастливо. По-отцовски пожурит, слога пальцем погрозит и отпустит, и простит по-братски. Соблюдет закон и честь наш инспектор ДПС. Его черно-белый жезл охраняет нас. Ой, доблестная, честная и сердцу дорогая. Вот такие у нас инспектора, они все плохие, кто ругает. Работают, переживают. Молодцы, что сказать.